Всем привет! Вас приветствует компания Каменочак опять с очередным изделием. Изготовили так называемый притвор для русской печи. Облегченная его форма. Это нержавейка 0,5. Также сделали вот такую ручку деревянную, простенькую достаточно. И здесь идет как сэндвич. То есть внутри идет базальтовая вата, чтобы температура не передавалась на внешнюю сторону. Чтобы, когда вы берете за ручку, было удобно и не обжечься, в том числе и как бы облегченная форма. Почему? Потому что легче взять одной рукой, притвор вытащить и опять назад на место поставить в печку. Вот. Изделие достаточно легкое, удобное, практичное. Мы можем изготовить под заказ любой абсолютно размер по лекалам. Также может выехать наш замерщик на место, замерить по месту. Также вы можете нам скинуть свои размеры, свои лекалы, и мы вам произведем данный притвор.